Пистолет с чешскими корнями в России и за недорого. Пистолет «Гроза 02» производился компанией Techno Arms и был разработан на базе пистолета Force 12, который, в свою очередь, разрабатывался с оглядкой на легендарный чешский ЧЗ-75. Данный пистолет представляет собой полноразмерный, можно сказать, офицерский образец, калибр 9 ПА, ствол с двумя преградами. Пистолет весьма ухватистый, ощущается комфортно даже в небольшой ладони. Как и все оружие, поступающее в комиссионный отдел магазина «Русские оружейные салоны», данный пистолет прошел полную проверку, продемонстрировав как работоспособность, так и сохранность. Приобрести данный пистолет вы можете в магазине «Русские оружейные салоны», улица Вавилова, дом 69, дробь 75.